Вот как до 50 километров доходит, знаешь, свистеть так начинает, аж жуть. Давай я гляну, батянь. Вот отсюда. Артём, если что, верстак свободен.
Конкретно, мля, без мазы, существо. Сейчас бы, мля, насладили, на каких чисто как надо. Ну, падла, получай! Вижу, падлу!
стену чушка пробитой! Ну, падла, получай! На, сучара пробита, на! Маш! Сука, бля! Попадала во бля! Сука, бля! Попадала во бля! Все, бля, сдаюсь я! Спокуха, пацанчик, сдаюсь я! Это чё? Чё там такое, на? Надо чё-то, сука какая-то внизу, походу.
Ну чё? Я не гордый, найду. Так и сиди на. Только покажись, папа. Завалю. Вон он! Теперь, падла, никуда не денешься!
Хорошо, ты мне ответишь. Чё за намны? Где падла этот рано? Чё, опять искать? Братва, надо искать чушкана этого, пока не свалил. Обшмонат капитально, а то свалит в натуре. Чё, сука, хорошо сидится в нычке твоей? Не ссы, на пике будет еще лучше. Thank you.
только зашкерился, так и сиди на. Со чара гамазная, ничего, найду и порву как тряпку. Это что за сучество? Ты!
значит, желать пить. Хватит, батя, грех это. Да какой грех, балда? Музыка же, искусство. Ты музыку слыхал вообще? Голоса бесовские, электрические. Сам Люцифер забывает. Искушает. Ох, твою! Чужа, кто здесь? Иди! Ты с того поезда, да? Ну чё его выключать? Пусть играет. Грех ведь, батя. Даже еретик вон понимает. Ты с того поезда, да? Ну, здравствуй, браток. Здоров будь. Вы, видать, с продвинутого места. Ишь, какие штуки на тебе. Тьфу, бесовщина. Ты, браток, только в меня стволом своим не тычь. Пушку убери. Во, видишь, сын, нормальный человек с обхождением, и нечего так нервничать. Вы уж это, на местных зла не держите. Чужаки просто в последнее время нападают, короче, часто. Вот они и обозлились. Ну и Силантий все мозги прокомпостировал. Грех, батенька! Вот видишь, сынуля мой, тут, если Силантия не слушаешь, житья не будет. Слыхал, крест к вам прибился, это хорошо. Толковый он мужик. Пропади, жалко было бы. Но да такой не пропадет. И что Катьку с малой забрали, тоже вам спасибо. Стыдобата с ними получилось. Я бы сам напросился. А что, стрелять умею. Тут после войны сначала такая жизнь была, что то кино про ковбоев. Да только сын тут у меня. Сома-поклонник по мамкиной дурости. Ну и понятно, отсюда ни в какую. А без меня и тут пропадет дурачина. Вот ты что такое кино, знаешь-то? Слыхал хоть? Грех, батенька! Общину позорите! Да перед кем? Еретик он! Вот заладил. Грех, грех. Головой думать надо. Видишь как, так и живем. Ну, парень, ты иди, пожалуй. А то и вправду увидит, кто донесут. Ну и не поминай лихом. Испортил. Да я кресту за батарейки знаешь сколько отдал? Да я тебя. Во-первых, грех. Во-вторых, вы этой своей бесовщины еретика накликали. Слава рыбе, мирный оказался. Больше так не сведет, небось. Ну и третье, не дай бог принесу. Тогда и вам, и мне не сдобровать. Пойдемте-ка домой. И про все это забудем. И что еретика видели, и про технику бесовскую эту. Будто и не было ничего. Ладно, пойдем. Вы мне, батя, обещаете, что больше никаких глупостей. Не подставляйте меня. А я вам с Ленкой в следующем году внуков заделаю. Только вы смотрите им голову, не забивайте техникой этой. Грех.
Сегодня ночью. Будут. Они всегда приходят, если святые оберегли рассказывать. Зато кругом было. И все им пользовались. Кто здесь? Гляди, еретик явился. Ишь, принесла нелегкая. Будто нам без того бед мало. Ты смотри, оружием пугает. Ты, я гляжу, человек приличный, чужак. Оружие спрятал, да веру нашу уважаешь. Но говорить нам с тобой сейчас некогда. Мы воины-подвижники, электроборцы. Испытание у нас. Электродемонов верою побороть. Вот ставим святые обереги. Дело сложное. Ошибемся, до утра не доживем. Да и молитвы верные прочесть нужно. Так что уходи лучше. Спасибо, что по-человечески ведешь себя, но... Опасно неверному тут быть. Да нас своим неверием погубить можешь. Не смотрим на него, братья. Трудимся со своей молитвой. Нам еще многое сделать. Лишь моляй, братуха! Я не при делах, реально! Чисто играли, как всегда! А тот же Ган мухлевать, походу, решил и спалился! Ну и пушку первой вынул! Я моргнуть не успел, а все шмаляют на! Непонятное вышло конкретно! Зуб даю, не при делах я! Если чё, за меня бобёр мазу тянет! Ты не шмаляй только! Что делать?